сделали немножко расширенное заседание нашего селекторного совещания. Прежде всего, пригласили силовые подразделения по поводу организации проведения безопасности, проведения новогодних праздников и охраны общественного порядка. Русский Иванович Так, потом по департаментам областной администрации, какие цели и задачи на эти дни. И плюс я хотел представить двоих человек. Это Тоцкий Владимир Евгеньевич, пожалуйста. Это у нас будет переводить ЖКХ и УКС. Пока должность замначальника департамента, а там дальше уже представим. Пожалуйста. И данного Андрея Анатольевича вместе. Данного Андрея Анатольевича приказом назначить начальник управления юстиции Запорожской области. Наш запорожанин, так что представляю. Спасибо. Виктор Иванович, если можно, кратко по охране общественного порядка во время проведения новогодних праздников на сегодняшний день, согласно обработанных планов предыдущих лет, мы подготовили план мероприятия с использованием и средств, которые будут задействованы в праздничных дней. У нас произведена расстановка личного состава. Это касается не только города Запорожья, но и по всей Запорожской области. Основные места, где запланировано проведение праздничных, мероприятий, это город Запорожье, Бердянск, Мелитополь, Энергодар и крупные населенные пункты нашей области. Всего запланировано 248 у нас детских праздничных мероприятий. Планируем мы задействовать на Новый год, непосредственно на Новый год с 31 на 1 1248 сотрудников и первого, второго, третьего, где-то чуть больше тысячи, тысячи, пять, тысячи восемь сотрудников. Значит, все сотрудники у нас подготовлены, задачи мы им поставили. Несмотря на то, что Новый год у нас будет через несколько дней, мероприятия по нормальному празднованию Нового года мы проводим, в том числе это касается и проведения мероприятий, касающихся вырубки зеленых насаждений. Мы в плане профилактики проводили мероприятия, но тем не менее на сегодняшний день у нас уже составили 5 административных протоколов, 5 человек привлекаются к административной ответственности и возбуждено два криминальных проваджения по поводу массового, массовой вырубки елок. Это непосредственно в Черниковском у нас районе и Мелитопольском районе. Значит, проводим работу ту, что касается применения пиротехнических средств. К сожалению, на сегодняшний день нам с национальной полицией не поступило нормативных документов, которые нам позволяют действенным образом влиять на этот процесс. Но, тем не менее, в рамках действующего законодательства мы проводим профилактические мероприятия. И людей, которые будут незаконно торговать данным видом продукции, а чаще всего это контрабандная продукция, мы, естественно, будем привлекать к ответственности. Значит, Проводятся у нас профилактические мероприятия в местах расположения выселительных и питейных заведений. Это у нас по области 978 приближенные к нему патрульные наряды. Мы будем выставлять дополнительно сотрудников и числа персонала непосредственно управления национальной полиции и городского управления и будем привлекать к общественность для того, чтобы они нам оказывали содействие проведение мероприятий по профилактике и предупреждению правонарушений. Планируем задействовать совместно с другими спецслужбами где-то 2200 сотрудников полиции и 185 Рисково-Службовского национальной гвардии, которая будет нести службу не только на территории города, но и будет нести службу на по и стационарных поставок ДП. Всего у нас по области, получается, на сегодняшний день 19. Ну и, естественно, спланировали мы проведение мероприятий 6 по 8 января текущего года, где мы будем проводить мероприятия по профилактике, предупреждению правонарушений и постараемся, чтобы во время праздничных дней у нас не произошло чрезвычайных происшествий. И хотели бы, чтобы наш житель нашего города, нашей области с пониманием относились к работе сотрудников милиции и оказывали всяческое содействие по профилактике и предупреждению правонарушений. Спасибо. Спасибо большое. Получилось... Пожалуйста, спасибо. У нас ежедневно будет заступать, начиная с 31 числа, 280 человек личного состава и 74 единицы техники. В резерве у нас остается будет 262 человека и 67 единиц техники. Значит, там у нас мы анализировали погодные условия, там ожидается у нас мокрый снег, наливание мокрого снега. Мы сейчас направляем на места в всей района области программу. К сожалению, мы остались без тяжелой техники. Часть техники находится в а которая вернулась, она ну, полностью вот. Но мы будем, если у нас где-то 7 тягачей, будет средний, по области берем, эти, особенно, обращаем внимание на участок между усилиями, то вот. Ну и плюс, мы будем, задействованы мы будет, вести сообщения в расчет машины повышенной проходимости, то для оказания помощи медикам, как мы обычно делаем, медикам, для этого, для этого, для этого, для этого. Мы ну, не бываем, бы. да, но действительно, вся техника в АТО, ну, вернее, часть, БАК, ЭКМР, те, которые мы признали, вот еще раз, куда пришел, э, со сватого бат, пришел автокран, пришел тягач, которые попали вода, а они полностью. Хорошо, завтра у нас будет посадка, и по мы, как помимо, в трассах, стало больше, у нас будет там, я говорю, тяжелые тягачи. Это на базе ГРАСА хватает да, час, два, три, а час, плюс мы заделаем, что у нас есть не готово. Все. Давайте мы... если части, которые вблизи, в этих ситуаций, чтобы у них была корректная связь, мы, с потому что обычно это бывает не так. Да, короче, значит, это мы Информация касаемо начальника департамента самостоятельных управлений. То, что мое удалось было закрыть канцелярий до 29 числа. Все все, которые даже 4, 5, 4, все это Потому что пока что что будет происходить. все закрыть, отчитаться. если я хотел бы канцелярии, услышать смысле вас, у нас не контролировали. запроса Осталось, все всем начальникам департамента начиная с 11 числа будет до неделю отдельно график будете защищать вместе с начальниками департамента финансов свои бюджеты за неделю все департаменты Я хотел бы от вас услышать защиту бюджетов то что вы планируете и отчет за то что хотел бы сейчас чтобы после совещания ко мне зашел департамент образования и департамент медицины после совещания тоже пожалуйста У кого есть какие вопросы? 28 числа у нас сессия будет совет. 28 числа. Все, что касается по бюджетной сфере, Все, что касается тем вопросам, которые мы планировали с начальниками департамента вынесения на обсуждение на совета принять решение, пожалуйста, не тянуть до 28, что может, мы первую неделю рабочие какие вопросы У нас основной вопрос такой. То есть те ä, высказывания депутатов, да, этим, которые прозвучали на сессии в последние ряда, говорили о том, что не обеспечен соответствующий э, режим работы, не обеспечен доступ к информации, то есть нет ответов, два дня не было ответа на вопросы и так далее. Депутаты проявили желание работать, проявили готовность работать с нами, поэтому я хочу, чтобы вы сейчас может, уже прошли выходные, сегодня вы посмотрели, принят закон о госбюджете, да, чтобы вы подготовили график работы с депутатскими комиссиями. Я думаю, в рабочем, а где на комиссии А, уже ну, это уже будет работать. Ну, это после комиссии, мы с ним мы переговоримся. А департамент, те, которые говорили, как Сидинача, которые вообще это распорядят, волонтера, если да, они сами понимают, задача основная на сегодня построить рабочую, э, живую э, обстановку а для того, чтобы обсудить себя. Спасибо. У меня вот поинтересовался. Техника. А можно уточнить, какая у нас там техника уехала? У нас в прошлом году мы, у нас область была одна из лучших. То есть те доносы, которые были в прошлом году, те э, погодные условия, которые были в прошлом году, и те ситуации, они у нас в принципе из года в год, год э, в связи со снегопадом и так далее, у нас только несколько есть. Ну, у нас сейчас, сейчас есть, мы такие, ушла тяжелая техника средняя. В принципе, мы в прошлом году справлялись с проблемой за счет Ну, это мы чистили. А, подъемом мы с нашими техночами мы шкуры поставили. Потому А город планировал свои мероприятия Выходные. Я думаю, надо с городом связаться, обязательно посмотреть, уточнить их, их план мероприятий. Может быть, только смена произошла в руководстве. Идет смена при Идет Что там в коммунальных предприятиях? Идут проверки, чтобы не было фактов саботажа. Чтобы не было фактов, ну не фактов, а чтобы мы ну, к этому были готовы. Вот это вот. И после Топливо есть, но то техника есть, и люди, и радость Чай, Прошу чтобы все запомнили, что жизнь не заканчивается. Я понимаю, что там 4, 5, 3, 4, 5, будет такой 3, но 3, но что мы там, после, говорили, работа, например, базовым, то, что мы с начальниками 3, вопросы 3, с 3, 5, 3, счетчиком 3, 5, что мы точно 5, 3, 5, порядком 5, 3, пожалуйста, 3, чтобы с 11 числа уже были конкретно. У кого есть какие вопросы? мы там письмо написали на нас, Можно ли в этом революции, вот постправы. Но остались Как раз наводите. Вот. И эта змейка, ну, она нас проблема будет у нас подчиниться. Ну, во

это не, это все понятно. Это У кого какие вопросы еще есть? Святой вступающий в В без потери. Святой вступающий